мы получили прокатное удостоверение в России а, к февраля. Это было очень радостно, потому что мы получали его долго, смотрели все уходы министры. А, и, но несмотря на то, что у нас а, есть прокатное удостоверение, многие кинотеатры а, в Москве и в других городах а, не ну, захотели показывать фильм, потому что ну, я думаю, потому что они опасались за какие-то последствия. Люди хотели показать, пытались организовать какие-то показы, а это не получилось. Вот, потому что у нас очень э, такой, ну, работает принцип, как ничего не вышло. Да, потому что в принципе никаких официальных запретов нет, есть разрешения, э, но все равно все равно немножко не получается. Мне стали просто написать там угрозы ВКонтакте, сдохни жидовская сука, ну всякое такое. Мне ну, сказали, что я могу на политическую убежище подать с этими просто сообщениями. Но тогда понятно, потом это стало для меня привычно, что я открываю контакты, вижу там три сообщения, ты будешь хрипеть на гору и так далее. Я набираю часто там в Твиттере должен быть снимцов, и смотрю, что ты пишут. И первое, что на меня выскочило, это была моя фотография с Артур -феста, и было написано «Мой друг Иван Лапшин, Алексей Герман, 60 какой-то какой год, драма». Мой друг Борис Минцов, Зося Роткевич, 2016 год, порно. А вот, например, в городах вроде Тюмени, то есть там, где есть какие-то крупные нефтяные производства, и ну там не знаю, было несколько показов, там там по-моему, да. Но ну, маленькие залы, там киноклубы, и переходило вообще там не знаю пять человек, и люди вообще не понимали, они там какие-то комментарии оставляли, что это. Там, за говно, ну, зачем вы это показываете, вы что смеетесь, это что за козуха. Ну, в принципе, на арт у нас в день показа были такие, <связывания> такая угроза срыва, потому что приезжала милиция и там проверяли все. А -а -а. Да, были какие-то бомбы заложены и так <связывания> далее. Борис в свое время собрал тогда, ну, помните, то есть, то есть он прикладывал очень много сил к тому, чтобы остановить войну в Чечне по поводу этих подписей и всего остального. Да. Вот, но, да. к сожалению, получилось, как получилось. Ну, очень мало логики было вообще во всей этой войне. Как вы думаете, сейчас, если бы он был жив, он бы смог как-то повлиять на то, чтобы закончилось то, что происходит сейчас на Востоке Украины? Ну, чисто, чисто политически, то есть как какая-то такая серьезная политическая сила, он повлиять не мог. Но он очень круто помогал людям лично. То есть он, если ему кто-то звонил, он никогда не отказывал.